проеме возникли темные силуэты. Сначала один, затем еще, вливаясь в холл, подобно черной воде, прорвавшей плотину. Оконные рамы по обе стороны разлетелись вдребезги, там тоже проникали фигуры в темных одеждах. «К оружию!» – крикнул Федор, бросаясь к ближайшему нападавшему. В тусклом свете догорающего камина блеснуло лезвие. Темный силуэт замахнулся на Дениса, но Даша опередила, с размаху опустив кочергу на руку с ножом. Раздался хруст и вопль боли. «Найдите их!» Голос от входа был хриплым, надтреснутым, но знакомым. «Приведите ко мне девушку!»